Очень нежная овальная салфетка крючком. Как увеличить ее размер, я рассказываю в начале работы. Все части этого мастер-класса вы найдете по ссылке в описании к этому видео и в закрепленном комментарии. Всем привет, мои дорогие, с вами Эд и добро пожаловать на мой канал. Я использовал крючок 1,75 мм и вот такую пряжу. В этом моточке 1000 метров, это стопроцентный мерсеризованный хлопок, и в нем чуть больше 150 граммов. Ну, в 50 граммах около 330 метров. Я думаю, что вместо такой пряжи отлично подойдет, например, пехорка ажурная. И в этой салфетке всего 29 рядов. По длине она у меня получилась 61 сантиметр. И в ширину она у меня здесь немножко не влазит, 41 сантиметр. По завершении работы все свои салфетки я всегда блокирую. Как я это делаю, вы можете посмотреть по ссылке в описании к этому видео. Но также можно просто во влажном виде ее хорошо растянуть в разные стороны, чтобы все петли встали на свои места, и с изнаночной стороны отпарить ее утюгом, придавая форму. А вот так салфетка выглядела до блокировки. Вот такой результат у меня получился сразу по завершению работы. То есть, как вы видите, салфетка немного такая кривая, особенно вот в этих местах. Поэтому, когда вы будете вязать, особенно вот здесь, в самом начале работы, если вот у вас здесь будет вот так кривиться, вы не переживайте, мы все на блокировке сейчас это дело растянем. И до блокировки она у меня получилась в длину 47 сантиметров и в ширину 28 сантиметров. Если у вас нет большого опыта в вязании, то на моем канале вы можете найти плейлист под названием «Уроки вязания крючком», потренироваться, а уже потом приступать к этому или какому-то другому мастер-классу. А теперь давайте начинать. Для начала работы нам нужно сделать цепочку из 7 воздушных петель. Для этого я беру нить. Вот так кладу на палец, вставляю крючок под нить, прокручиваю его по часовой стрелке, цепляю нить рабочую. У нас сейчас на крючке получилось 2 петли, я вот так их пальцами придерживаю и аккуратно сейчас протягиваю в эту петлю рабочую нить. И теперь этот узелок мы вот так затягиваем. Теперь провязываем 7 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И выполняем соединительную петлю в самую первую петлю. Вот так мы выполнили первое кольцо из 7 воздушных петель. Теперь нам нужно сделать начальную цепочку из 63 воздушных петель. Если вы хотите делать другой размер, например, побольше, то нужно добавить еще 20 воздушных петель. Например, вот я делаю 63, вы делаете 83. И так с каждым раппортом у вас увеличивается уже размер изделия. Я же делаю 63 воздушные петли. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и так далее. Выполняем всего 63 воздушные петли. Итак, вот я провязал 63 воздушные петли. То есть здесь у меня в начале 7. Вот это у меня здесь еще 63. И теперь вот эту самую последнюю петлю, которая у меня сейчас на крючке, вот так мы придерживаем. И сейчас делаем точно такое же кольцо из 7 воздушных петель, как мы делали в самом начале. То есть вот эту последнюю петлю я придерживаю, чтобы мне не сбиться. То есть вот 63-ю петлю я закрываю. И здесь провязываю еще 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И теперь вот в эту первую петлю, то есть это 7-я петля от крючка, если можно пересчитать. Вот считаю: раз, два, три, 4, 5, 6, да. И вот она, 7-я у меня. Мы в нее вставляем крючок, в 7-ю петлю от крючка и выполняем соединительную. Все, то есть у нас с двух сторон теперь кольца по 7 воздушных петель, а между ними 63 воздушные петли. Теперь выполняем еще одну соединительную петлю в следующую петлю.
Теперь выполняем 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. Накид, столбик с одним накидом в следующую петлю. Накид, столбик с одним накидом в следующую петлю. Вот так, то есть мы провязали здесь 3 столбика с одним накидом. Теперь выполняем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаем следующие 5 воздушных петель. То есть вот здесь у нас столбик, и вот пошли следующие. 1, 2, 3, 4, 5. И в следующую, начиная со следующей петли, мы провязываем 7 столбиков без накида. То есть вставляем крючок в шестую по счету, то есть вот здесь мы 5 пропустили. Вставляем крючок и провязываем столбик без накида. Опять в следующую петлю столбик без накида. И так нам нужно провязать 7 столбиков без накида подряд. Это у меня 5-й столбик. 6-й и 7-й столбик без накида. Вот считаю вместе с вами. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Теперь выполняем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Опять пропускаем следующие 5 воздушных петель. Вот мы здесь уже сделали столбик. Следующий 1, 2, 3, 4, 5. И начиная уже со следующей 6-й, мы провязываем 3 столбика с одним накидом. Выполняем накид и провязываем столбик с накидом. 1, опять накид в следующую воздушную петлю. 2, опять накид в следующую воздушную петлю. Опять столбик с одним накидом. И у нас здесь уже раппорт повторяется. Мы сейчас, вот мы также здесь вначале делали 3 столбика, и у нас сейчас после 3 столбиков идет 7 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаем 5 воздушных петель, и начиная с 6-й мы провязываем 7 столбиков без накида. Все провязываем так до конца цепочки. Итак, вот я подхожу к завершению нашей вот этой наборной ленты. Выполнил последние 7 столбиков без накида, 7 воздушных петель. И здесь мы также по рисунку сейчас пропускаем 5 воздушных петель в основании. 1, 2, 3, 4, 5. И у нас остается как раз 3 петли перед вот этим нашим кольцом. То есть вот 1, 2 и 3. И мы в эти 3 последние петли свободные сейчас провязываем вот эти наши 3 столбика с накидом. То есть у нас получится в зеркальном отображении точно так же, как мы и делали в начале. Итак, сейчас я выполняю накид и в самые 3 последние цепочки, даже вот я сейчас пропускаю 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6-я по счету, я в нее вставляю крючок, провязываю столбик с накидом, столбик с накидом в следующую петлю и столбик с накидом в следующую петлю. Вот что у нас здесь получается. То есть вот этих столбиков, которые без накида, у нас вот 1, 2 и 3. Затем после этих 3 столбиков у нас идет здесь кольцо из 7 воздушных петель. Мы сейчас выполняем 2 воздушные петли.
И в это кольцо нам нужно провязать 8 столбиков с одним накидом и между столбиками по одной воздушной петле. Сейчас я выполняю накид и в кольцо провязываю столбик с одним накидом. При этом вот этот хвостик я буду сейчас прятать под этими столбиками. Выполнили первый столбик, 1 воздушная, накид, второй столбик, 1 воздушная, третий столбик, 1 воздушная, четвертый, 1 воздушная, пятый, 1 воздушная, шестой, 1 воздушная, седьмой, воздушная и 8 столбик с одним накидом в это кольцо. То есть вот так у нас в кольце 8 столбиков с накидом и между ними по одной воздушной петле. Затем после 8 столбика мы будем вязать все то же самое, что мы уже вязали, только в зеркальном отображении. Выполняем 2 воздушные петли. И затем вот в это основание вот этих 3 столбиков, вот здесь у нас видны вот такие вот здесь отверстия, мы прям туда будем вязать все то же самое, только с другой стороны. То есть сейчас мы провязываем 3 столбика с одним накидом. Накид и прям сюда столбик с накидом первый, в следующую столбик с накидом, в следующую столбик с накидом. Затем у нас 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И у нас идет 7 столбиков без накида. В принципе, я думаю, тут все понятно. Я не буду уже здесь вязать. Мы вяжем все то же самое. Вот я сделал 7 воздушных петель. Сейчас у нас идет 7 столбиков без накида. Потом 7 воздушных петель, 3 столбика с одним накидом. И все так мы повторяем до конца ряда. Ну и здесь я уже вернусь и покажу. Итак, провязали ряд практически до конца. У меня здесь осталось последнее наше вот это кольцо из 7 воздушных петель. Здесь я уже сделал 3 последние столбика с одним накидом. И здесь мы также по рисунку, как и с другой стороны, выполняем 2 воздушные петли. И вот в это крайнее кольцо мы провязываем 8 столбиков с одним накидом и по одной воздушной петле между ними. Выполняем накид. Первый столбик с накидом в кольцо. 1 воздушная. Второй столбик. 1 воздушная. И так провязываем всего 8 столбиков с одним накидом и 1 воздушная петля между ними. И 8 столбик с одним накидом. После 8 столбика мы выполняем 2 воздушные петли и соединяемся в 3-ю воздушную петлю подъема просто соединительной петлей. Вот так мы завершили наш первый ряд. Теперь приступаем ко второму ряду. Выполняем соединительную петлю в следующий столбик, соединительная петля в следующий столбик, в самый крайний получается у нас 3-й столбик предыдущего ряда. Здесь выполняем 3 воздушные петли подъема, как первый столбик с одним накидом. И сразу же в следующую арку провязываем 2 столбика с одним накидом. Теперь выполняем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И провязываем столбики без накида. Только мы крайние столбики будем пропускать.
То есть у нас в предыдущем ряду было 7 столбиков, в этом ряду будет 5 столбиков. Вот мы первый пропустили, и в следующий вставляем крючок и провязываем, начиная с него, 5 столбиков. Раз, столбики без накида. 2, 3, 4 и 5 столбик без накида. То есть вот так у нас здесь получается. Затем выполняем 7 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И в следующую арку, вот поближе вот к этим столбикам, мы выполняем 2 столбика с одним накидом. Ну, если не получается поближе, можно их пальцами потом эти столбики поправить, ничего страшного. Первый и второй столбик. И затем столбик с одним накидом. Вот у нас было 3 столбика в крайний столбик. И теперь вот эти столбики можно вот так пальчиками немножечко поправить, туда подвинуть, чтобы они были вместе. Все. Затем выполняем 5 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5. Пропускаем вот этот средний столбик и в следующий крайний провязываем столбик с одним накидом. То есть здесь у нас уже раппорт повторяется. Столбик с накидом. И теперь сразу в следующую арку еще 2 столбика с одним накидом. Затем 7 воздушных петель. Вот так, 7 воздушных петель. И у нас здесь идет 5 столбиков без накида. Потом 7 петель и вот здесь вот так наши столбики. Все вяжем так до разворота. И здесь я вернусь и покажу. Итак, я подхожу к месту разворота. Я выполнил последние 5 столбиков без накида, 7 воздушных петель. И здесь мы также по рисунку сейчас в следующую арку выполняем 2 столбика с одним накидом. Столбик с одним накидом в следующий столбик. Вот эти столбики подвигаем вот так. Затем 5 воздушных петель. Вот этот средний столбик мы пропускаем и в следующий столбик выполняем столбик с одним накидом. Сразу же в следующую арку, у нас она здесь была из 2 воздушных петель, выполняем 2 столбика с одним накидом. Затем выполняем 2 воздушные петли. В следующую арку одной воздушной выполняем столбик с одним накидом. 1 воздушная петля. 2 столбика с одним накидом с общей вершиной сюда же, в эту же арку и в следующую. Выполняю накид. И сюда же, в эту же арку провязываю еще 1 столбик с одним накидом, но не до конца. У меня 2 петли на крючке. Накид. В следующую арку также столбик с одним накидом, не до конца. У меня 3 петли, я их вместе провязываю. 1 воздушная петля. Опять 2 столбика с общей вершиной в эту же арку, вот в которую мы сейчас соединились, и в следующую. Накид. В эту же арку провязываем столбик с одним накидом, незавершенный. В следующую столбик незавершенный. 3 петли провязываем вместе. 1 воздушная. Опять в эту же арку и в следующую. 2 столбика с накидом с общей вершиной. 1 воздушная. Опять в эту же и в следующую. 1 воздушная. Опять в эту же и в следующую. 1 воздушная. В эту же
и в следующую последнюю арку одной воздушной петли. То есть получается мы провязали 6 групп столбиков с общей вершиной. Вот, считаю вместе с вами. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И здесь у нас был просто один столбик. Тут 2 петли, и вот они, наши 3 столбика. Здесь после последней вот этой 6-й группы столбиков выполняем 1 воздушная. И сюда же, в эту же арку мы провязываем 1 столбик с одним накидом. Теперь выполняем 2 воздушные петли. И в следующую арку 2 воздушных петель выполняем 2 столбика с накидом. Столбик с одним накидом в следующий столбик. Пять воздушных петель. Следующий столбик мы пропускаем в следующий столбик с одним накидом. Сразу же в следующую арку 2 столбика с накидом. Семь воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И здесь мы провязываем 5 столбиков без накида. То есть вот крайние мы пропускаем. И здесь у нас вот первый пропустили. 1, 2, 3, 4, 5. То есть здесь мы провязываем все то же самое, что мы вязали с другой стороны, только в зеркальном отображении. Все вяжем таким образом вот здесь до конца. Итак, провязали ряд до конца. Вот с другой стороны нашего закругления я сделал все то же самое, что мы сделали вот здесь с этой стороны с вами вместе. То есть у меня здесь идет вот эти наши 2 группы по 3 столбика, 5 петель, затем 2 петли, тут 1 столбик, потом 6 групп столбиков с общей вершиной по 1 петле между ними, опять 1 столбик, после него 2 воздушные петли после столбика. И здесь сразу в следующую арку у нас 2 столбика, 1 столбик в воздушные петли подъема предыдущего ряда. И здесь мы по рисунку выполняем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И соединяемся в 3-ю воздушную петлю подъема. А также я вам напоминаю то, что у нас с вами в Инстаграм есть свой хэштег «Вяжу с Дуду», по которому я ищу ваши работы, которыми вы вдохновились после просмотра моих видео. Очень приятно и очень интересно смотреть на ваши успехи. Я лайкаю их, делаю скриншоты, ну и показываю в конце своих видео. Ставьте лайк этому видео, если оно было вам полезным, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны. Мне будет очень приятно видеть вас в числе своих подписчиков. Присоединяйтесь ко мне в Инстаграм, там тоже интересно. Ну а с вами был я, Эд, до скорого.